Позавчера я написал депутатскому корпусу свое ежегодное послание, но оно в этом году задержалось. Обычно это делал перед принятием бюджета, а сейчас сделал после принятия, потому что нужно было подбить итоги уходящего года и посмотреть, каким резервом финансовым мы располагаем. Попытался систематизировать все вопросы и все проблемы, существующие ныне в городе, и привести их к базису финансового ресурса, который мы располагаем. Собственно, по бюджету на сегодняшний день мы с финансовым управлением сборонос высчитали весь финансовый ресурс который у нас располаг... мы располагаем реально могу сказать точную цифру 62 миллиона властных доходов мы направляем на выполнение делегованных полноваженно спасти ситуацию может только одно в 2013 году это снятие вылучения с нас и дополнительная дотация порядка 32 миллионов. В противном случае уже в первом полугодии у нас будут проблемы в том числе с выплатой заработной платы бюджетным установок. Или город должен получить целевые субвенции на решение вопросов. А те деньги, которые мы... Ну, я вам объясню сейчас детально, вы поймете. А те деньги, которые мы запланировали на выполнение работ, перебросить на статьи загального фонда. Ситуацию может спасти два пути. Или снятие вылучения и выделение додатковой дотации. Если этого не произойдет, Тогда ситуацию может спасти целевая субвенция на что-либо, на что мы запланировали, да. Самое главное в том моменте, который я писал депутатам в своем послании, является то, что до сих пор у города нет на сегодняшний момент нет стратегического плана плана стратегического развития города.